Я Шила Артем, ученик 9 класса Пусанской русской школы, и я хотел бы прочитать вам стихотворение Михаила Юрьевича Лермонтова Родина Люблю отчизнное, но странная любовью. Не победит ее рассудок мой, ни слава, купленная кровью, ни полный гордого доверия покой, ни темной старины заветные преданья не шевелят во мне отрадного мечтания. Но я люблю. За что? Не знаю сам. Ее степей холодное молчанье, Ее лесов безбрежных колыханье, Разливы рек ее, подобные морям. Проселочным путем люблю скакать в телеге, И взором медленным, пронзая ночь тень, Встречать по сторонам, вздыхая чледе, Дрожащие огни печальных деревень. Люблю дымок спаленной жнивы, В степи ночующий обоз, И на холме, среди желтой нивы, Четубелеющих белеющих берез. С отрадой, многим незнакомой, я вижу полное гумно, Избу, покрытую соломой, с резными ставнями окно. И в праздник, вечером расистом, смотреть до полночи готов, На пляску с топанием и свистом, подговор пьяных мужичков.